Настольная игра «Героям здесь не место» получила очень большую популярность среди отечественных настольщиков. Сегодня же у меня на столе будет первое ее большое дополнение, в котором, кроме мерзопакостных героев в наших подземельях, у нас будут еще большие проблемы. И это не в кавычках большие проблемы, а именно большие проблемы в виде боссов. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите Geekmedia. На столе у меня сегодня битвы с боссами. Это дополнение для настольной игры «Героям здесь не место». И если вы не смотрели обзор на «Героям здесь не место» у нас на канале или не знаете, что это за игра, то вам, может быть, смотреть по ссылочке сверху, если вы смотрите через YouTube, или я оставлю ссылочку в описании, если вы смотрите нас ВКонтакте. Так вот, что же это такое? Это игра, в которой вы играете за различных монстров, которые населяют старое подземелье, но всякие герои любят грабить ваши подземелья и подземелья других монстров. Поэтому они будут врываться к вам в разные комнаты и стараться разграбить вашу сокровищницу. Вы же будете стараться все это дело не допустить любыми способами. Для этого у вас будет колода карт, и на механике декбилдинга, то есть колода строя, вы будете ее усилять, и рано или поздно прокрутите вот эту колоду приходящих к вам различных героев дважды, и если вам удастся защитить свою сокровищницу до этого, вы победили. В игре с дополнением правила немножко меняются. Во-первых, потому как и в базовой игре у вас здесь есть специальный сценарий. У меня разложен первый здесь вот из дополнения. И эти сценарии расскажут вам сюжетную кампанию, которая фактически продолжает историю, которая у вас была в базовых героях подземелья. То есть, как видите, она начинается сразу с 21 миссии. Вот она. Каменный тролль своими руками. В данном сценарии вы будете собирать себе каменного тролля в надежде на то, что он поможет вам разбираться с различными героями, которые лезут к вам со всех щелей и пытаются разграбить ваше золотишко, которое вы еле-еле себе заработали. И так далее. Вы пройдете по разным сценариям. Но самое главное отличие, которое будет в этих сценариях, что в них есть те самые боссы. Что же это такое? Когда вы первый раз пролистаете вот эту колоду, и к вам уже залезет толпа героев, и вы от них отобьетесь, и дойдете, соответственно, до того, что вам нужно будет перевернуть этот жетончик на другую сторону, по новой замешать колоду и по новой начать ее вскрывать, но с уже большим количеством карт обычно, к вам вылезет босс. В данном случае каменный тролль, которого вы неудачно собрали, и он что-то очень вами недоволен. У него будет своя колода. Это карты с его уникальными способностями, которые, кроме того, что он сам будет активироваться как монстр, он также будет еще и что-то делать не очень приятное. В данном случае он будет зашвыривать героев подальше к вам, поближе к сокровищнице, или двигаться вперед и пытаться активировать всех остальных героев на своей клеточке для того, чтобы быстрее они добрались до сокровищницы. Важный момент в том, что вы выигрываете в этой игре не когда у вас закончится вот эта колода, а когда вы победили босса. У каждого босса много жизней, у каменного тролля конкретно 15 жизней, и вам нужно нести ему столько урона. Это очень непросто сделать, поэтому в первой части игры вам нужно будет как можно лучше прокачиваться на вот этих самых картах. Но усложнение игры — это не все, что есть в этом дополнении. В нем есть несколько прикольных модулей. Модуль номер один — это вот эти вот специальные жетончики. Это жетончики ботов, которых вы сможете собирать у себя, и каждый из них имеет разные способности. Кто-то из них сможет вам активировать, соответственно, комнату, пока он там стоит. Кто-то из них будет защищать комнату и получать урон вместо вас, а за это убивать врагов ваших, то есть героев. А еще будут два специальных, которые смогут вам включать вот ту колоду. Если вы принесли к нему ловушечку, вы сможете переделать ловушку в специальный предмет. И эти предметы очень классные и полезные. Они позволяют вам пролистывать вашу колоду и доставать из нее карты, которые могут быть вам полезны в данный конкретный момент. Это тоже новое свойство, которое вы получите с этим дополнением. Кроме того, есть некоторые элементы, которые немного могут облегчить вам игровой процесс. В частности, у нас теперь появляются вот такие вот новички. Это герои, которые по карте приходят, и они всегда приходят по одному, и у них нет специальных свойств. То есть ваша колода станет немножко потолще, ваша игра станет немножко подлиннее, но при этом немного попроще, что компенсирует то, что у вас будет огромная какая-то тварь бегать по подземелью. С другой стороны, если вы слишком крутые монстры и можете хорошо сражаться с героями, вы сможете себе также усложнить игру. Потому что в игре есть правила для элитных героев. И тогда вот этот вот новичок превращается уже в чемпиона. У него будет 3 жизни, и он будет защищать других героев в своих клетках, а другие герои будут вас еще сильнее бить, еще быстрее бегать и еще больше всего уничтожать в вашем милом и уютном подземелье, как бы вы ни пытались с ними справиться.
Также в дополнении появляются специальные ящики, и это сюжетные всякие предметы, которые вам нужно будет в разных сценариях по-разному использовать. В этом конкретном сценарии вам нужно будет попытаться дотащить их сюда, чтобы было хорошо, короче, не буду спойлерить вам сюжет. Сюжеты в игре прописаны очень приятно. Каждый сюжет — это такая забавная небольшая история про то, какие перипетии и проблемы случаются с монстрами в подземельях, когда они хотят просто, чтобы их оставили в покое, жить спокойно, почивать на своем золоте, отдыхать в своих лабораториях и приводить себе новых друзей в виде минотавров, пауков и так далее. Но и это также не все, что есть в дополнении. Если вы будете проходить сценарии успешно, вы будете получать специальные конвертики. Выглядят они как такие стопочки карт, закрытые с двух сторон замочками. И в данном случае, если вы пройдете первый сценарий, вот сейчас будут спойлеры, а если вы пройдете первый сценарий, вы имеете право открыть колоду А в ней колода карт и памятка, и еще что-то. Открываете ее и смотрите, у вас появляется новый герой, монстр, и вы сможете этим каменным троллем играть. Вот его колода с уникальными свойствами и способностями, и это тоже монстр, который состоит из одного монстра с 4 жизнями, 10 картами и будет ходить по игровому полю, вы сможете им играть, как вот по аналогии с драконом. За победу над разными боссами вы будете получать разные фишки в этих разных колодах. Оставлю вам эти секреты и тайны на собственное открытие, чтобы вы узнали, что там будет. Но могу рассказать такие небольшие спойлеры. Опять же, кроме всего прочего, вы сможете играть всякими вот такими вот монстрами, типа владыки вампиров, у которого будет не только он, но будут еще и приспешнички. И он сможет двигаться или собой, или ими, и управлять ими. Появится такой же оборотень. Появится возможность играть ведьмой, то есть брать ведьму из предыдущей игры и играть одной ей, и у нее будут более крутые свойства. Много разного интересного лишь дополнения. Здесь вот прям целая куча деревяшек. А еще вот грибы, конечно, вот эти, пауки и так далее. Колод этих огромное количество дополнительных с секретами, которые вы сможете открывать, и каждый из них разнообразит ваш игровой процесс. Если вам нравится игра «Героям здесь не место», то дополнение прям очень разнообразит все, что у вас было в базовой игре, даст вам новые сценарии с новыми сюжетами, и при этом добавит еще и монстров, и героев, и углубит ваш игровой опыт в эту прикольную игруху. Ну и еще, конечно, как всегда, Брюе не оставляют большую коробочку без маленьких, и в маленьких коробочках в этот раз у нас будут добавлены все ресурсики, то есть в виде ловушечек, в виде лягушечек, в виде книжечек, монеточек, косточек и сердечек деревянные. И это очень кайфово, потому что как раз вот этого элемента очень не хватало. Когда ты берешь себе доп с деревянными героями, у тебя по факту остаются картонки на столе в виде ресурсов, которые ты используешь. С деревяшками гораздо приятнее. Жалко только, что вот эти ящики не сделали деревянными, и вот эти вот сундуки не сделали деревянными. Но я думаю, это в каком-нибудь следующем дополнении тоже будет. Ну а так в своей базе это остается все та же самая игра, только она стала немножко шире, немножко глубже и немного разнообразнее. И поэтому, если вы фанат «Героям здесь не место», или вам, в принципе, нравится идея Dungeon Keeper, или идея того, что вы сидите и защищаете подземелья, а к вам лезут светлые силы, то «Героям здесь не место» вам стоит попробовать, а с допом она будет еще поприкольнее. И, наверное, это все, что я сегодня вам хотел сказать. На дополнение обзоры все достаточно короткие. Ставьте лайки под этим видео. А с вами был Юра, вы смотрели Geek Media. Всем пока!